Всем привет, с вами как всегда Гарик. Сегодня мы поговорим с вами о таких темах, как обновление по вопросу топливных двигателей в Германии, новый мирный план для Украины, профсоюзы предупреждают о сближении семейных предпринимателей с АФД, уровень стресса в Германии постоянно растет, особенно среди женщин. Черно-красная коалиция обещает ускорить работу, и теперь уже наконец-таки точно. Так что усаживайтесь поудобнее, а мы начинаем. Обновление по вопросу топливных двигателей в Германии. В последнее время в Германии ведутся активные дискуссии о будущем автомобилей с двигателями внутреннего сгорания. Согласно новой информации, на вечернем заседании коалиционного комитета ожидается важное решение. Фридрих Мерц, глава партии ЦДУ, объявил, что планируется значительное смягчение ограничений на использование традиционных двигателей внутреннего сгорания. Это может стать важным поворотным моментом в энергетической и транспортной политике Германии. Ранее правительство Германии поддерживала постепенный переход на электромобили и другие экологически чистые виды транспорта. Однако, судя по всему, сейчас подход меняется. Для обычных людей это означает, что автомобили с бензиновыми и дизельными двигателями, возможно, смогут использоваться дольше, чем планировалось изначально. Это хорошая новость для тех, кто не готов или не может перейти на электромобили. Многие эксперты отмечают, что такое решение может быть связано с экономическими факторами. Автомобильная промышленность в Германии очень важная часть экономики, и резкий переход на новые технологии может привести к потере рабочих мест. С другой стороны, защитники окружающей среды выражают беспокойство. Они считают, что такой шаг может замедлить движение Германии к более чистому будущему и выполнению климатических целей. Важно понимать, что это только предварительная информация, и окончательные детали соглашения пока не опубликованы. Ожидается, что после заседания коалиционного комитета будут представлены точные условия этого нового подхода. Для обычных автовладельцев и потребителей ситуация остается неясной, но возможное смягчение ограничений может дать больше времени для адаптации к будущим изменениям в транспортном секторе. А пока с удовольствием пишите свое мнение в комментариях под видео. Новый мирный план для Украины. В основе документа США российский текст. В международных отношениях иногда случаются неожиданные повороты. Недавно появилась информация о том, что новый мирный план Соединенных Штатов для разрешения конфликта в Украине имеет необычное происхождение. По сведениям немецкого журнала Der Spiegel, этот план основан на документе, который изначально был составлен российской стороной. Что это значит? Представьте себе ситуацию. Две страны долго спорят, и вдруг одна из них предлагает условия для примирения, а другая сторона берет эти условия за основу своего предложения. Именно это, похоже, произошло с США и Россией в отношении Украины. Почему это важно? Во-первых, это показывает, что дипломатические каналы между странами продолжают работать, несмотря на напряженность. Во-вторых, если американская сторона действительно использовала российский документ, это может означать, что США готовы рассматривать позицию России более серьезно, чем раньше. Конечно, сам факт использования российского текста не означает автоматического согласия с его содержанием. Американская сторона наверняка внесла свои изменения и дополнения, но все же это интересный поворот в дипломатической игре. Для обычных людей в Украине, России и других странах главное, чтобы переговоры продолжались и привели к миру. Неважно, кто написал первоначальный документ, если результатом станет прекращение военных действий. Многие эксперты считают, что путь к миру будет долгим и сложным. Для успешных переговоров нужно учитывать интересы всех сторон и искать компромиссы. Использование российского документа американской стороной может быть одним из шагов в этом направлении. Остается надеяться, что дипломаты продолжат свою работу и найдут решение, которое приведет к стабильности в регионе и позволит людям вернуться к нормальной жизни. Профсоюзы предупреждают о сближении семейных предпринимателей с АФД. В последнее время в Германии наблюдается тревожная тенденция. Некоторые организации семейных предпринимателей все больше проявляют интерес к сотрудничеству с партией АФД. Это вызывает серьезное беспокойство у крупнейших профсоюзных объединений страны – Verdi и GGB. Почему это важно? Семейные предприятия составляют основу немецкой экономики. Они создают множество рабочих мест и часто представляют собой компании, которыми управляют несколько поколений
поколений одной семьи. Когда такие важные экономические игроки начинают сближаться с партией, известной своими радикальными взглядами, это может иметь серьезные последствия для общества и демократии в целом. Профсоюзы Верди и GBG выступили с предупреждением. Они считают, что АфД представляет угрозу для трудящихся и социальной справедливости. По их мнению, программа этой партии направлена на ослабление прав работников и профсоюзов, что противоречит интересам большинства граждан. Сами семейные предприниматели объясняют свое сближение с АфД недовольством текущей политикой правительства. Они критикуют высокие налоги, бюрократические препятствия и энергетическую политику, которая, по их мнению, делает немецкие компании менее конкурентоспособными на международном рынке. Однако эксперты предупреждают, что такое сближение может нанести ущерб репутации семейных предприятий. Многие клиенты и партнеры могут отказаться от сотрудничества с компаниями, связанными с радикальными политическими силами. Эта ситуация показывает растущее разделение в немецком обществе и бизнес-сообществе, в то время как одни видят в АфД потенциального защитника экономических интересов, другие считают эту партию угрозой для демократических ценностей и социальной стабильности страны. Черно-красная коалиция обещает ускорить работу. И теперь точно. После долгих дискуссий коалиция ЦДУ, ЦСУ и СПД объявила о своих планах ускорить работу правительства. На недавнем коалиционном комитете партии договорились о конкретных шагах по решению актуальных проблем Германии. Канцлер заявил: «Мы понимаем обеспокоенность граждан и готовы действовать быстрее». Оппозиция, однако, сомневается в искренности этих обещаний, указывая на предыдущие заявления, которые не привели к значительным изменениям. Основные темы встречи включали экономическое положение страны, миграционную политику и поддержку Украины. Особое внимание было уделено возможным последствиям избрания Дональда Трампа президентом США для германо-американских отношений. Министр финансов подчеркнул необходимость бюджетной дисциплины, в то время как министр труда настаивал на увеличении социальных расходов. Эта разница во мнениях отражает традиционные позиции ЦДУ, ЦСУ и СПД. Эксперты отмечают, что для реального ускорения работы правительству необходимо преодолеть бюрократические препятствия и улучшить координацию между министерствами. Профессор политологии из Берлинского университета прокомментировал: «Обещания ускорить работу звучат хорошо, но важно увидеть конкретные действия». Немецкие граждане относятся к новым обещаниям со сдержанным оптимизмом. Многие надеются на улучшение ситуации, но помнят предыдущие нереализованные обещания. В ближайшие недели правительство планирует представить конкретные законопроекты, направленные на стимулирование экономики и решение проблем в сфере жилья и образования. Уровень стресса в Германии постоянно растет, особенно среди женщин. Уровень стресса среди населения Германии продолжает увеличиваться с каждым годом. Эта тенденция вызывает особую тревогу у врачей и специалистов в области здравоохранения. Исследования показывают, что женщины страдают от стресса значительно сильнее, чем мужчины. По данным последних опросов, почти каждая третья женщина в Германии регулярно испытывает сильный стресс. Среди основных причин двойная нагрузка, связанная с работой и семейными обязанностями. Многие женщины вынуждены совмещать карьеру с уходом за детьми и домашним хозяйством, что создает постоянное напряжение. Врачи отмечают, что длительный стресс может привести к серьезным последствиям для здоровья. Это не только психологические проблемы, такие как тревожность и депрессия, но и физические заболевания. Проблемы с сердечно-сосудистой системой, нарушение сна, головные боли и снижение иммунитета. Интересно, что молодое поколение также подвержено высокому уровню стресса. Подростки и молодые взрослые испытывают давление из-за учебы, социальных сетей и неопределенности в будущем. Эксперты рекомендуют обратить особое внимание на психическое здоровье подрастающего поколения. Для борьбы со стрессом специалисты советуют регулярно заниматься спортом, правильно питаться и находить время для отдыха. Важно также не стесняться обращаться за профессиональной помощью, если уровень стресса становится непреодолимым. В последние годы в Германии появляется все больше программ и курсов по управлению стрессом. Некоторые компании уже внедряют специальные меры для поддержки психического здоровья своих сотрудников, в особенности женщин и подростков. А на сегодня это все. С вами, как всегда, был Гарик. Если вы хотите отблагодарить нас за проделанную работу, то обязательно подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх и пишите свое мнение в комментариях под видео. Увидимся в следующем видеоролике. Всем спасибо за внимание. Пока.